Всем привет! Я знаю, что, возможно, это немножко совершенно не тот формат видео, в котором вы привыкли смотреть на YouTube про Индию или про людей, которые путешествуют или живут в Индии. Обычные видео никакие. Трэшевые улицы Дели или эпичные виды Гималаев или что-то в этом роде. Но нет. Мы сидим, за нами стога соломы, мы находимся в штате Западная Бенгалия, на ферме, в приюте животных, которые содержат мои родители. И сегодня мы вам немножко хотим рассказать о том, как вообще происходит жизнь в деревне и вообще чем она отличается от городской жизни. Потому что сами мы живем совершенно в другом штате, в крупном городе. И эта жизнь, она совершенно другая. Другая. Чем отличается твое утро здесь от твоего утра, когда ты находишься в городе? В городе я иду гулять с ранним утречком. Выгул нашего собакена. Так ты ее грубо называешь вообще. Жизнь в деревне, особенно именно здесь, отличается от жизни в городе тем, что в городе ты сам строишь свою структуру жизни, а здесь структура построена за тебя, до тебя, и тебе надо просто в ней жить. Ты не делаешь никакие временные рамки, ты ничего не можешь сделать. Вот жизнь, она идет своим ритмом, и твоя задача в этот ритм вовремя проснуться, вовремя поесть, вовремя отдохнуть и сделать миллион задач, которые здесь надо для всех окружающих коров и собак сделать. Хотя очень многим казалось бы, что жизнь в деревне должна быть совершенно наоборот. Там все должно протекать в более каком-то медленном ритме, в замедленном режиме, где ты можешь спокойно делать все, что ты захочешь. А жизнь в городе, она тебя обуславливает походом на работу, в офис и так далее. И это все, конечно, правда. И оно на самом деле все так должно быть. Но когда ты живешь в приюте, где живет почти 100 животных, 70 коров, быков и почти 30 собак, Немало вообще-то. вообще немало, то об отдыхе можно только мечтать. Это с собой завязывает огромное количество людей, которые приходят здесь, работают. Они должны приходить в определенное время. Ты должен за этим всем следить. Ты должен все эти процессы запускать. И получается, что у тебя утро, оно начинается вообще гораздо раньше. Те, кто когда-то жили в деревне или приезжали в деревню к бабушке, у которой было большое хозяйство, там коровы, куры, и вот эта вся тема, они знают, насколько рано вообще в деревне начинается утро. Оно не начинается по будильнику в 8 утра, ты такой проснулся и пошел пить кофе. Нет, оно с самого утра, ты уже куда-то опаздываешь, ты уже куда-то летишь. Если вы вспомните, то когда вы ездите в деревню там, к бабушкам, у которых, или дедушкам, у которых есть целое свое хозяйство, и к моменту того, как вы просыпаетесь, там, я не знаю, в 7-8 утра, ваша бабушка и дедушка, они уже к этому времени успели сделать просто дофига всего. Да, теперь я стала той самой бабушкой, которая к 8 успевает сделать дофига всего. Вот, но в каком-то плане жизнь в деревне, это, конечно, очень интересно, потому что ты питаешься более здоровыми натуральными продуктами, у тебя есть свежее молоко, у тебя есть более свежие, выращенные на твоем огороде овощи. И со временем, несмотря на то, что вроде как бы ты живешь в каком-то плотном графике, твое тело, оно восстанавливается по-другому. Здесь нету ночной жизни. То есть как бы вот стемнело, и в принципе всё. на этом все. Кстати, о здоровом образе жизни. Собаки здесь у нас ведут мега здоровый образ жизни. Мало того, что они бегают и играются с собой, друг с другом У них постоянно. есть вольеры, в которых они живут. Некоторые даже живут по двое, некоторые даже живут по одному, потому что они не могут ужиться ни с кем. Они у нас сильно и свободохарактерные. Противно характерные, я бы сказала. Так и питаются они слишком здоровой пищей. Для них в огромном чане готовится еда каждое утро на унуне. Так называется здесь в Западной Бенгалии традиционная индийская кухня. Она сделана из такой вот глины, я даже не знаю, из чего она там дальше Это как сделана. наша печь, только это не печь, это как такое построение из глины. С одной стороны у тебя есть воздух, снизу идет костер, а на этом костре стоит чан. Запах от этого, конечно, утром каждый день вкусный, но и при этом каждый день так костром пахнет, все прованивается просто. Но зато сразу ощущение, что ты точно знаешь, что ты в деревне.
Ну, а наши быки, естественно, питаются свежей травой и соломой. Траву мы, кстати, тоже здесь выращиваем, и каждое утро работники ездят на поле специально, чтобы подрезать новую траву, чтобы каждый день у них было что-то вкусное и свеженькое. В какой-то момент ты начинаешь очень сильно понимать, что городская жизнь, суета – это, конечно, очень классно, и мы сами относимся к такому классу людей, которые не можем себе представить, что мы живем в деревне на постоянной основе. Мы жили в деревне какое-то долгое время, но до этого мы также жили в больших городах, и сейчас мы опять переехали в Индию, в крупный город, и какая-то вот развитая инфраструктура, городские возможности и все остальное, нам иногда кажется, что мы без этого не можем. Да. Но при этом, при всем, есть очень важный момент, что когда ты приезжаешь в деревню, ты понимаешь, что ты там находишь очень много вещей, которые тебе теперь будут не хватать, о которых ты даже не мог себе представить. Например, у нас есть целый огромный загон, мы его так называем детский сад, там живет 5 или 7 маленьких телят. Вот, и вот это вот ощущение, когда ты просто сидишь, вокруг тебя бегают эти беззаботные телята, они к тебе прижимаются, ты их можешь там погладить, потискать. И это нельзя сравнить ни с чем. Это настолько сильно тебя восстанавливает изнутри, настолько сильно тебя заряжает. Или пойти, у нас есть пару коз, пару барашков, например, потискать коз, пойти запустить руки вот в эту вот барашечью шерсть, глубокую, у тебя такое ощущение, что у тебя вот прямо такие настоящие зимние варежки. Вот, эти все вещи, они несравнимы ни с чем. И мы считаем, что особенно тем людям, которые проводят свои жизни в городах, очень-очень важно ездить и соединяться раз в какое-то время с природой. Да, это правда. Я вот, например, здесь из-за того, что это наша территория, везде хожу босиком. И это такое классное ощущение, потому что здесь вся территория создана из песка. И это вот этот вот красивый серебряный перламутровый, он переливается на солнце песочек, по которому ты идешь ногами. Или выйти на траву, когда Да. утренняя роса, утренний рассвет, и ты просто можешь по траве с росой пройтись босиком. Это что-то, что на самом деле даже с биологической точки зрения очень сильно помогает телу восстанавливаться. А вы какие способы пользуете для восстановления в городах особенно? Единственное, что мы придумали в городах, как это делать, это мы по примеру моих индийских родителей, твоих просто родителей, мы кормим коров. Мы стараемся подкармливать уличных коров, и это тоже вот дает какое-то наполнение. Да, внутри. это очень благоприятно. Расскажите нам, как вы проводите время в деревне, как вы относитесь к сельскому хозяйству и вообще ваши мысли на эту тему. А еще самое главное, гладили ли вы когда-нибудь коровку по носу? Чало, бай!